Плачущей земле, не чуя сапогов, наш обескровленный отряд уходит от врагов, питаясь на ходу щавелевым листом, ночуя в буераке под калиновым кустом. Нам отдохнуть нельзя, бегом, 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 а наши якобы друзья засели за бугром и смотрят, как нас бьют, не отрывая глаз, и только длинные дороги полностью за нас. Вытри слезы, отдохни немного. Я русская дорога. Отходи, а я тебя прикрою грязью да водою. Но по уши в грязи, в воде до самых глаз, через какой-то срок враги опять догнали нас и бьют еще сильней, вот-вот и порешат. Но лютые морозы к нам на выручку спешат. Отдохни, утри горючие слезы, мы русские морозы. Заморозим, заметем тоскою, поманив Москвою. Природа на войне нам как родная мать, но есть время хорониться, а есть время наступать. И вскоре объявились мы во вражьих городках и стали все крушить вокруг, разбили в пух и прах. Порвали на куски, размолотили в хлам и, добивая, объясняли стонущим врагам. Запомните загадочный тактический прием: когда мы отступаем, это мы вперед идем. Вместе с холодами и лесами, впереди Сусанин. Просто нам завещана от Бога русская дорога, русская дорога, русская дорога. Показывают мне про то, как гей-парады шагают по стране. Зачем-то подогнали милицию, ОМОН, зачем-то шум подняли про них со всех сторон. А ведь всего-то надо на всю эту толпу направить 8 пацанов с Ростова-на-Дону. Они как только явятся туда во всей красе, мгновенно натуралами заделаются все. Ростов! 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 По радио сказали, что взять не могут в толк, как отдавать мы будем огромный внешний долг. Как с Западом про это вести нам разговор? Кого из дипломатов отправить за бугор? Мозги не надо парить, ответ давно готов. Отправьте туда 8 ростовских пацанов. В таких переговорах ростовские нужны. Останутся России все пожизненно должны. Ростов! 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 Давай, давай! Коль враг какой-то с юга напасть на нас готов, пусть будет осторожен, там ждет его Ростов. Но я бы даже с севера бы нападать не стал. Есть в каждом городе у нас ростовский филиал. Ростов! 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 Давай, давай!
Еще разок, Ростов! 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 Распутится, кот орёт на гараже. Я шатаюсь по мокрым улицам на весеннем кураже. Прямо с юга до Напра. Как в изгнании много месяцев ждали только лишь апрель. Как под пальмами песни грезятся про пшеничную метель. И все страдания поменяю на весну. Прокричу я любви невстреченной, не пришла и хрен с тобой. Позвоню пацанам, и вечером мы поедем за плотвой. Может, сами ангелы
захотел подпеть.